Она помнила тот день так, будто он произошел вчера, хотя прошло уже много лет. Началось все с обычного семейного ужина, который должен был быть теплым и уютным, но с первых минут превратился в арену унижений. «Свинья, садись с нами!» Хохотал муж, а родня, словно поддерживая его, подхватывала насмешку. Она замерла на месте, ощущая, как кровь стынет в жилах, но внутри все ее тело дрожало от стыда и злости одновременно. Ее взгляд упал на тарелку с едой, которая уже давно потеряла аппетитный вид. Каждое слово, каждый смешок были как иглы, вонзающиеся глубоко в душу. Сначала это казалось шуткой, но очень быстро стало понятно, что это далеко не безобидное развлечение. Постоянные придирки, насмешки, жалобы, они сопровождали ее каждый день. «Ты все портишь, не умеешь готовить, смотри, какая толстая, опять грязная посуда». Эти фразы повторялись снова и снова, как рефрен из кошмарной песни. Дом, который должен был быть местом уюта и покоя, превратился в арену психологического насилия. Каждый вечер она уходила в свою комнату, закрывала дверь и тихо рыдала, стараясь не разбудить соседей. Слезы обжигали щеки, но было чувство, что если она перестанет плакать, что-то внутри сломается окончательно. Она пыталась понять, в чем ее вина. Может, дело в том, что она не умеет готовить так, как этого хотят? Может, ее манера смеяться или говорить раздражает кого-то? Каждый раз, когда она пыталась найти причину, внутри росло только ощущение бессмысленности и беспомощности. Она научилась не обращать внимания на мелкие придирки, на первые насмешки, думая, что это пройдет. Но со временем атаки становились все более систематическими и жестокими. Ее самооценка таяла, словно снег на солнце, а чувство собственной значимости уходило куда-то далеко, оставляя пустоту и страх. Несмотря на это, она оставалась. Она оставалась ради работы, ради каких-то мелких привычек, ради долга, который ощущала перед семьей и обществом. Каждый день она пыталась улыбаться, пыталась быть правильной, но каждая улыбка была как маска, скрывающая боль, которая копилась внутри. Ее сердце стало камнем терпения, а разум постоянно искал способы выжить в этом аду. Она начала фиксировать детали, запоминать слова, взгляды, мелкие действия, которые могут пригодиться, если придется защищать себя. Со временем она научилась скрывать свои чувства лучше, чем кто-либо мог подумать. Внутри нее росла тихая решимость не сломаться, выжить и однажды дать отпор. Каждая издевка, каждый смех и каждый презрительный взгляд становились кирпичиками в стене, которую она строила вокруг себя. Она понимала, что момент силы придет не сразу, но готовилась к нему тщательно, словно шахматист, который думает на несколько ходов вперед. Иногда казалось, что весь мир против нее, что люди вокруг видят лишь ее слабость и наслаждаются этим. Она пыталась отвлекаться, работать, заниматься делами, которые приносили хоть немного радости, но вечер за вечером насмешки возвращались с удвоенной силой. С каждым годом страх превращался в тихое терпение, а боль — в скрытую силу, о которой никто не подозревал. Она научилась быть как тень, всегда рядом, всегда наблюдать, но почти никогда не показывать свои чувства. И вот в один из таких вечеров, когда смех и издевки достигли апогея, она впервые почувствовала, что готова. Все, чему она научилась за 3 года, все, что накапливалось внутри, собиралось в один момент, который должен был измениться. Пока муж и родственники смеялись, показывая пальцами и называя ее словами, которые когда-то ранили сильнее любого физического удара, она слушала, запоминала, оценивая, когда придет момент, чтобы их мир перевернулся. 3 года ада сделали ее сильнее, чем они могли себе представить. То, что они считали слабостью, оказалась скрытой силой, которая ждала своего часа. Каждая слеза, каждый стыд, каждый миг унижения стал топливом, которое готово было воспламениться в нужный момент. Она знала, что когда-нибудь все это закончится, и расплата придет не случайно, а как закономерный итог их злости и жестокости. И в глубине души, даже когда сердце сжималось от боли, она чувствовала, что готова дождаться этого момента. 3 года ада оставили свои следы в каждом ее движении, каждом взгляде, в каждом вздохе. Но в этот вечер она чувствовала, что настал момент. Все, чему она училась за это время, наблюдать, ждать, оценивать, теперь должно было проявиться. Муж и родня, как всегда, смеялись над ней, показывали пальцами,
обзывали, словно не подозревая, что за этим тихим человеком скрывается сила, которую они сами же и взрастили. Она стояла в углу кухни, слушая их голоса, вдыхая каждый звук, каждое слово запоминая. Каждый смешок был как предвестник того, что их привычный мир скоро изменится. Она начала готовиться тихо, осторожно. Каждый день в течение 3 лет она собирала мелочи, фотографии, записи, банковские данные, свидетельства их лицемерия и жестокости. Все это было частью плана, о котором никто не догадывался. Она знала, что нельзя действовать поспешно. Они должны почувствовать, как рушится их власть, как их насмешки и издевки превращаются в пустой шум. Все, что казалось случайным, теперь складывалось в цепь, ведущую к моменту расплаты. В этот вечер она заметила, как муж снова начал над ней издеваться, громко высмеивая ее внешность. Родня подхватила, смеялась, пыталась убедить ее в собственной ничтожности. Но она уже не чувствовала прежнего страха. Вместо того, чтобы отступать, она наблюдала, фиксировала каждое движение, каждое слово. Ее глаза стали холодными, как сталь, и в глубине души росла уверенность, скоро все это закончится. Она знала, что стук в дверь, который они слышат каждый день, может быть обычным, но сейчас он должен был стать началом. Она заранее подготовила все: документы, подтверждающие их обман и лицемерие, материалы, которые могли их выставить перед соседями, друзьями, коллегами. Она выстроила все так, чтобы внезапность была полной. Никто не ожидал, что тихая, замкнутая женщина, которую они так долго унижали, способна устроить им удар, от которого они не оправятся. Когда раздался первый стук, она просто стояла и смотрела, как муж и родня бросились к двери с самодовольной улыбкой. Их смех был прерван мгновенно, когда они увидели человека на пороге, строгого, уверенного, с документами в руках. Он не говорил ни слова, просто кивнул, и в этот момент дом, казавшийся ей тюрьмой, наполнился напряжением. Муж и родня замерли, их привычный мир контроля начал рушиться на глазах. Она наблюдала, как их лица меняются, смех сменяется замешательством, самодовольство — страхом. Она видела, как они понимают, что их злость и издевки обрели обратный эффект. Каждый звонок, каждое слово, каждый маленький поступок, которыми они пытались ее подавить, теперь обернулись против них. Внутри нее росла тихая радость, чувство справедливости, которое за годы страданий казалось недостижимым. Она шагнула ближе к двери, держа дистанцию, чтобы быть в стороне, но контролируя ситуацию. Она наблюдала, как их привычная самоуверенность рушится, как они теряются, пытаясь понять, что происходит. Она не торопилась. Каждый миг был частью спектакля, который она готовила долгие годы. Муж пытался взять контроль в свои руки, но уже было поздно, цепь событий была запущена, и теперь никто не мог остановить последствия. Расплата была не мгновенной, но неизбежной. Она ощущала это в каждом вздохе, в каждом шорохе, в каждом взгляде, которым они обменивались. Она знала, что 3 года издевательств не исчезнут полностью, но теперь у нее было главное — власть над собственной жизнью, уверенность, что они больше не смогут причинять ей боль. Она позволила себе первый настоящий глубокий вдох свободы, понимая, что терпение и наблюдение сделали свое дело. В этот вечер смех, который когда-то был орудием их унижений, превратился в тишину, полную напряжения и страха. Она увидела, как лица, некогда насмехавшиеся над ней, изменяются от осознания, что их власть разрушена. И, стоя в стороне, она впервые почувствовала настоящую силу, которая рождается из боли, терпения и решимости, силу, которая способна изменить судьбу и восстановить справедливость. Дверь открылась, и напряжение в комнате достигло предела. Муж и родня, привыкшие к своему постоянному контролю и чувству власти, замерли, не зная, как реагировать. На пороге стоял человек с документами в руках, строгий и уверенный, словно символ справедливости, которую они так долго игнорировали. Его присутствие было одновременно тихим и разрушительным. Достаточно одного взгляда, чтобы почувствовать, что привычный мир, построенный на издевках и унижениях, рушится. Она стояла в стороне, наблюдая за происходящим, наслаждаясь каждым моментом, когда лица обидчиков менялись, смех и самодовольство сменялись замешательством, страхом и паникой. Муж пытался что-то сказать, пытаясь восстановить контроль, но слова застревали в горле.
Родня, которая раньше с готовностью поддерживала его, теперь ощущала только растерянность. Документы, лежавшие в руках незнакомца, стали символом их разоблачения, финансовой махинации, ложь, мелкие хитрости, которыми они пытались подавлять ее. Все это было собрано, систематизировано и готово к предъявлению. Она слышала, как ее собственное имя звучало в их паническом шепоте. Каждый их взгляд был направлен на нее, и она впервые за 3 года ощущала вкус настоящей свободы. Тот стук в дверь, который казался случайным, оказался началом конца их иллюзий власти. Она видела, как они пытаются импровизировать, оправдываться, искать пути к спасению, но все было тщетно. Весь их привычный мир контроля и надменности разваливался на глазах. Она вспомнила каждый момент, когда они смеялись над ней, когда унижали, когда заставляли чувствовать себя ничтожной. Каждое слово, каждый жест, каждый взгляд теперь возвращался к ним силой, которая была скрыта за ее тихим терпением. Она понимала, что они впервые столкнулись с последствиями своих действий, и это чувство было почти сладким. Она ощущала не месть в прямом смысле, а справедливость, долгожданную и неминуемую. Муж опустил глаза, осознавая, что привычная власть исчезла. Родня в замешательстве переглядывалась, каждый чувствуя свою вину и беспомощность. Она больше не была жертвой, она стала наблюдателем, человеком, который смог выстоять, пережить, собраться и действовать в нужный момент. Она позволила себе крошечную улыбку, потому что понимала, все, что казалось ей бессмысленным страданием, теперь обрело цель. Когда незнакомец ушел, оставив обидчиков в полной растерянности, она закрыла дверь за ним. Тишина наполнила дом, который прежде был источником боли. Она обошла комнату, оглядывая пространство, которое когда-то казалось клеткой, и впервые почувствовала, что оно больше не держит ее. 3 года унижений, слез, страха и внутренней боли закончились мгновенно, одним решительным моментом, одним стуком в дверь. Она стояла посреди комнаты, глубокий вдох наполнял ее легкие, ощущение легкости и силы пронизывало все тело. Она знала, что теперь ее жизнь принадлежит только ей. Те, кто когда-то называл ее свиньей, получили свое тихо, но бесповоротно. И в этот момент, среди тишины и пустых взглядов обидчиков, она впервые позволила себе быть свободной, уверенной и счастливой.